Потом играла, так как на физкультурная у нас был предмет баскетбол, знаю все правила, знаю, как играть, И играла тоже там между курсами постоянно в команде. А что вы сказали еще со складной еще? Ну, потому что маленького роста, ну, знаете, ну, зато быстрая, при этом и хорошо попадаю, метка. Добрый мама, еще звеночек в наших телехледочих. Алло, доброго вечера, говорит, пожалуйста, вы в эфире, мы вас слушаем. Алло, здравствуйте. Доброго вечера. А я бы хотела задать вопрос девочкам другой поддержки. А мне интересует, я очень часто бываю на играх, наблюдаю за вашими выступлениями, мне очень нравится. Я бы хотела сама заниматься, есть ли у вас своя школа или коллектив, и в каких направлениях вы работаете. Спасибо за звоночек. Девчата, Евжа. Уже... Я могу да, ответить Днина. на этот вопрос, так как мы сейчас э, уже делаем свой зал, и сейчас... Э, как бы у нас открылась своя школа танцев, школа спортивного танца и черлидинга. То есть мы уже будем набирать не только да, девушек, которые там 15-16 лет, но также будем набирать деток. Школа у нас будет э, находиться по улице Благоесно 213. Это бывшая там, столовая фотоприбора. И, в общем, всех приглашаем. У нас будет там не только чирлидинг, будут разные другие направления, и диска, и пластика, и стрейчинг, и тайбокс, ну, в общем, разные будут у нас направления, то есть можно туда приходить и обращаться, в общем, так. А скажите, пожалуйста, на что основную ставку у своих номерах? А, ну, чтобы каждый номер не был похож на предыдущий, чтобы номер был насыщен и какими-то, сложными элементами, не только там, да, просто танцевальные, потому что, ну, не так это интересно, я думаю, когда, что, что, ну, чем-то пытаемся удивить всегда, то есть, или, ну, даже атрибутику уберем какую-то, э, такую же музыку динамичную, ну, чтобы просто не потерять эту атмосферу э, игры, да, эмоциональность игры, э, чтобы не упала при нашем выступлении. А с и черпают идеи для номерива? Идеи, ну, сейчас много вдохновителей разных. Есть также фильмы, музыка, разные передачи, да, клипы даже. Ну, все, все что где танцуют, там, как бы, оно все вдохновляет. Кто-то вы подавились, там, десь, там, десь. Ну, и да, да что-то само сейчас. в голову приходит. Где-то что-то видел, ну, не знаю, то есть оно как-то само приходит. В основном музыка. Вот услышала музыку, о, вот, под нее можно это, это, это. Хорошо сделать. А у вас такі дуже гарні яскраві номера, такі складні підтримки. Скажіть, будь ласка, чи часто буває травма? Бо це так все, от коли ви виконуєте, виглядає дуже легко, просто ніби не, ніяких зусиль не потребує? А чи наскільки це безпечно, чи часто бувають травми? Бывает, ну, бывает такое, что действительно там, и когда репетируем поддержки, и падают девочки, бывает разное. Но при этом травм, к счастью, у нас не случалось я таких. Потом выйдем, постучим. Ну, действительно, это травматично, но у нас пока... Mm -hmm. Надо mm -hmm. хорошо работать на тренировках. Mm -hmm. Потом все получается. На а до речи, сколько тревают тренировки, как часто, что каждого дня, и по сколько годин просвячивают это або действительно будто в форме. Ну, у нас тренировки проходят 3-4 раза в неделю. Если у нас помимо игр есть еще какие-то выступления, мы готовимся и встречаемся чаще, конечно, проводим больше времени. Но вообще у нас получается 3-4 раза в неделю по полтора часа. півтора, два ногти. Угу. Тобто спочатку якісь там розтяжки, такі загальні, Конечно, а потім да, уже... Конечно, да. динамічна розмінка, хороший розгрів мышц, а потім уже постановка номера або отрабатывание цих номерів. А скажіть, будь ласка, як вдається себе в травматоформі? якісь, можливо, є від вас дієти такі особливі, я думаю, телеглядачкам нашим буде цікаво. <звук> да. Давай, Ленечко, <я> <рекут> Скажи. Ну, главное, все в меру. Ну и, конечно же, тренировки, тренировки Еще Потому что тренировка. ты есть и шоколад, и булочка, сколько хочешь Главное в меру и не на ночь Да, главное, что не Не, ну вообще, конечно, мы следим за диетой, следим за внешним видом И если я вижу, что где-то у девочки появляются лишние килограммы Она уже сама знает о том, что если я это увижу, ей надо меньше кушать и больше работать То есть это не проходит мимо так Обязательно больше физическая нагрузка и правильное питание. То есть вы это? Конечно, собственно. это обязательно. А правильное харчевание это что? Правильное это, конечно же, полезные каши, это фрукты, чаи, то есть, ну, все, что полезно для организма. Ирина Сову, Ирина Сувор и Трана. Девчата Ирина Сувора. Мне Трана. сказали бы, скажем так, справедливый больше. Когда действительно заслужил похвалу, похвалит. Когда... э, скажем так, напортачил, где-то обязательно скажешь, что это неправильно, так делать нельзя. Ты знаешь, какая атмосфера панує у вас в колективі? Ой. Друже, очень позитивна, дружеська атмосфера, все дружим. Олег часто виїздите на змагання чарлідерів і чи є вже ти результати, якими можна похвалитися, досягнення? Єздили ми всього лише один раз, э, это было наверное, года четыре назад, 2008, да? 2008 да, да, года. Да. Да. Мы вошли в финал, мы готовились буквально три недели, где-то меньше месяца, так как, ну, узнали уже поздно, что будут соревнования. Подготовили команду и поехали в Харьков на чемпионат по черлидингу. Там мы заняли восьмое место, из 17 команд вошли в финал. Ну, то есть для нас это было достаточно приятным результатом, несмотря да на ничего. то, что мы да, занимались очень короткое время. Вот, так быстренько, слаженно поехали, ну, хвалили, да, были отзывы о нашей команде, так как мы впервые там вообще выступали, что да, хорошие девочки, хорошо подготовились. Но так как у нас специфика нашей работы направлена э, больше на поддержку нашей команды баскетбольной, э, то не всегда есть время подготовиться на соревнования, и для этого мы создали второй состав, чтобы их, возможно, возить в дальнейшем на соревнования. Потому что дівчатки завжди зайняті, да, у кого-то є своя робота вже додатенна, і нестача получається є часу, щоб підготуватися для змагань. Вот такі от таким дела. чином. А скажіть, будь ласка, знаю, що ви не лише танцюєте, а в сюжеті зокрема мова йшла про те, що якісь там вірші складаєте для гравців, щоб якось їх заохотити, підбадьорити такого плану. Ні, ну, скоріше, не вірші, у нас є да, кричалки, кричалки. такого, речовки. Да, ну это было тоже, да, вот только в одном сезоне мы использовали, э, у нас был номер э, черлиринга, и мы сделали такой уже в стиле, конкретно в э, сделали, выучили стишок...